Резине хана пришла. Езжу на запаске. Это заднее колесо, одно переднее. Корт полез, грыжа вылезла. Вообще грыжа с кулак была вот такая. Это 4 колеса 1200. Шиномонтаж 1500. А на зиму как хранить правильно шины? Ну смотря как они в сборе или отдельно шины. В сборе где-нибудь. Если они накачаны. Все, можно ехать? Там гарантия по чеку, да? Все, спасибо. Оставлю это здесь. Может кому-то пригодится. Вот здесь тут вон много